7 августа произошла трагедия на шахте юбилейная сухая балка с крепильщиком этого предприятия во вторую смену при еще до конца неустановленных обстоятельствах, значит получил травмы несовместимые с жизнью, то есть погиб. Также еще, как сейчас выяснилось, пострадал еще один крепильщик, который получил тоже незначительные травмы. Ну, случай все равно тоже квалифицируется как групповой с одним человеком, который со смертельным исходом. И назначена государственная комиссия во главе с Дроздом Сергеем Викторовичем, которая будет заниматься расследованием, установит причины, обстоятельства этого случая. Ну и главное, составят заходы, чтобы такие подобные случаи не повторялись. На сегодняшний день пока известно, что случай произошел на горизонте 1340 метра. То есть, что там произошло? Ну, есть разные разговоры, что вроде бы как что-то что, -то, что -то взорвалось. То есть, какой-то хлопок слышали. А уже дальше будет назначена еще экспертная комиссия, которая будет подробно все там расспрашивать, людей опросы делать, собирать объяснительные, кто что видел, кто что знает. Будут смотреть на месте этого несчастного случая, оно сейчас сохранено, и тогда уже будет окончательно установлена причина этого случая. Мы сегодня до рабочего дня собирались и общались с руководством в данном случае с главным инженером этого предприятия так и естественно они нам пообещали что максимально окажут помощь которые только могут оказать в семье погибшего плюс естественно то что законом предусмотрено тоже государство в данном случае фонд социального страхования от несчастных случаев тоже будет выплачивать компенсации